Очень быстро, очень кратко. По прокуратуре. Прокуратуры забрали общий надзор, но эта мера, но это, конечно, сильно повлияло на уровень коррупционности прокуратуры, но это сблизило еще больше прокуратуру и милицию. Почему? Потому что теперь прокурор... Он не может как бы так вот просто прийти на предприятие. Он это делает через своих э, коррумпированных друзей в милиции, в налоговой милиции, в СБУ. И э, получается, что э, нужно эту э, семейные, дружеские связи нужно разбивать. Э, все помнят инцидент в, в этом у нас в фигурном зале Алабама, да? Угу. Так вот, э, все накинулись на эту несчастную милицию, милиция, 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 на самом деле казино Алабама э, крышует и крышевала прокуратура, и работники прокуратуры там регулярно отдыхали. Э, теперь, что касается милиции. Э, что касается милиции. Эта тема мне близка, тут я могу говорить про милицию часами. Э, да, мы э, говорить э, не будем. На самом деле в милиции, в милиции навести порядок и ну, я не могу сказать побороть коррупцию, потому что коррупция по-любому будет. Ну, снизить уровень этой коррупции в милиции до минимума можно очень быстро очень, и, очень пример, и очень легко. Ну, я не знаю, в Грузии не было, к сожалению, меня что-то пока никто не приглашает. А просто <существует> очень просто. Э -э что, что, что а нужно делать? А что нужно пьем? делать? А что а нужно а делать? По моему мнению, нужно сделать три вещи. Первое. Реально, а не формально почистить ряды сотрудников органов внутренних дел. Я опять же возвращаюсь к нашему региону, к нашему городу, потому что я здесь живу, я знаю больше, что здесь происходит. Поменяли после 2 мая начальника управления областной милиции нашей, поменяли там пару замов, но все остальные остались на местах. Начальника райотдела перетасовали, причем не всех. Начальник Киевского райотдела остался на месте, начальника Приморского райотдела немножко отодвинули в другое место, и э, схемы, на которых они сидели, они все остались. Если мы не э, уберем этих людей, вообще, вообще мы не уберем, не заменим на других людей, ничего э, не сдвинется с этой мертвой точки, никогда ничего не сдвинется. Это первое. Второе. Э, все-таки мы возвращаемся к финансовой стороне этого вопроса. Коррупция, нужно поднимать зарплаты. Я нахожусь, скажем так, в контакте с представителями Европейской миссии по охране органов правопорядка, которые сейчас работают в Киеве. Встречался с ними пару раз уже и в Киеве, и здесь, и в Кисе, когда они приезжали. На первой встрече мы замечательно беседовали, там были бывшие полицейские юристы из Германии, Англии, других стран Европы обсуждали, беседовали, как реформировать милицию, что нужно делать. И тут я ляпнул значит, такую фразу, я им рассказал, сколько получает в среднем работник милиции. <coughs> у меня есть значит, товарищ, 18 лет выслуги, ходит дежурный по вот здесь у нас в городе, майор милиции, у него зарплата 2500 тысячи, тысячи гривен. Естественно, он говорит, но ну, как я на дежурстве не буду зарабатывать либо денег. Конечно, я буду зарабатывать. Когда я им сказал 2500 гривен, они перевели еще по там, жуткому курсу на евро, они сразу подняли руки вот так и говорят: все, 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 мы, мы, мы слова свои забираем обратно, Ничего не получится у вас, пока вы не поднимете своим полицейским, они никак не могут выговорить слово милиция, все говорят полиция. Пока вы не подымите своим полицейским зарплаты. Да. Значит, я остановился на зарплатах на финансирование. Когда я поднимаю этот вопрос в разных местах, в разных аудиториях, мне говорят, ну как, ну вот, вот сколько выделено в бюджете денег, вот столько, столько и, можно, и можно тратить на зарплаты и на материальное обеспечение. А я не говорю о том, что нужно дополнительно просить в бюджете денег на зарплаты милиции. Лучше отдать он на армию, чтобы армия была обеспечена, чтобы воевала э, нужно перераспределить можно просто перераспределить уже те средства которые изложены в бюджет. Если кто не знает, я могу сказать, что многие начальники милиций, районных, городских, они, например, свои зарплаты вообще не получают. Многие получают свои зарплаты перед отпуском. Они просто вот, ну, не ходят они в кассу и все. Но им не надо. Потому что начальники районных, городских, областных милиций, они обеспеченные люди. У них крутые машины, у них куча квартир и служебных, и законоприватизированных, и так купленных. У них виллы, дачи, и, и у их семей. Поэтому нужно перераспределять средства, нужно отдать эти деньги э, сержантам, прапорщикам, лейтенантам. Молодой лейтенант, выпускник института внутренних дел, когда получает первую зарплату, он плачет, потом берет уголовное дело и идет его продает. И, и, и выхода у него другого нет, потому что он получает эти полторы-две тысячи гривен, и естественно, ну, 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 ну просто упираемся мы вот в этот финансовый вопрос. Все, и я заканчиваю, и последнее. Тут третье и самое главное – это колоссальный общественный контроль и общественное давление на правоохранительные органы и на судебную систему. Об этом может часами и сутками говорить уважаемый Леонид Исакович. И я полностью разделяю все, что он скажет. Вот, например, у нас при областном управлении существует общественный совет, да? Но этот совет, он вообще ничего не может, он ни на что не влияет. И э, сама вот эта роль общественности, она нивелирована полностью. Так сформирована, чтобы так было. Э, поэтому э, вот все, мы, все мы, э, мы должны максимально давить, давить, давить на эту систему. Максимально требовать прозрачности, требовать отчетности каждый, нужно, я, например, говорил уже многим работникам милиции, многим руководителям, спрашивал, почему у нас, у нас есть начальник городского управления внутренних дел, почему этот человек не выступает регулярно, не дает пресс-конференции, брифинги, почему вместо, вместо, него подставляют в пресс-центр, подставляют Аллу Мазур, ой, прошу прощения, а, да, Марченко. Марченко, которая ну, просто дает какой-то сжатый текст. А пускай выступит начальник городского управления в вот такой, такой аудитории, и пускай ему в лоб будут задавать вопросы. Он, да я даю гарантию, у него просто не, не хватит словарного запаса и не хватит мозгов для того, чтобы ответить правильно на вопросы обыкновенных простых людей. И нам всем нужно не стоять в стороне, как говорится, и не зацикливаться на простых обсуждениях этой проблемы, а нужно непосредственно вмешиваться во все. Вот так как вмешивается родители вмешиваются в, в процессы в школах и так далее. Как вот, вмешиваются в процессы на таможне. Вот я опять же вернусь к этому, к этим квартирам служебным. Я это расследование начал на примере, после того, как я узнал шокирующую весть, новость о том, что бывший начальник, бывший заместитель областного нашего начальника милиции, его товарищ по Чернигову, который сейчас уже иллюстрирован, Грипенюк, был такой в октябре месяце, проработав 5 месяцев в этом городе, он получил служебную квартиру. Перелог Шампанский, дом 9, квартира 119. Квартира 108 квадратных метров. Эту служебную квартиру он получил, его успешно иллюстрировали. Он уехал к себе в Чернигов, квартира сейчас осталась за ним. Он сейчас там делает ремонт. Это при том, что у нас без квартир военные, которые выведены из Крыма, у нас без квартир... 20. А Атошники, э, люди, которые живут. Ну, в общем, вы все знаете. Так вот, э, и атошника, если, бы, да, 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 если бы да-да-да, если бы я да, вот, да, да, как да, пример, да. если бы я не вмешался в этот процесс, э, то квартира а? была бы уже приватизирована. Благодаря тому, что я вмешался а в этот а процесс, человек, приватизация э, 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 областного управления милиции не решилась подавать документы на то, чтобы вывести эту квартиру из числа служебных, как, как нужно делать по схеме, и потом передать материалы в суд на приватизацию. Сейчас, к сожалению, господина Гребенюка он может проживать только в служебной квартире. Если я буду продолжать эту тему, как говорится, педалировать, то он эту квартиру никогда в свою собственность не получит. Спасибо, да, на самом деле, это да, хороший пример, да, хороший пример да, что, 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 что зависит вы, от человека. Я хочу, хочу вас кажучи, чтобы уже перейти до вас. Дорожный контроль у нас, да, я встал? Да. Дорожный контроль за.